Привет. Я думаю, вас заинтересовала тема, возможно ли отопить камином жилой дом. Сегодня я хочу раскрыть эту тему довольно обширно и переговорить на тему некоторых критиков, которые высказываются в том направлении, что камины, это такое отстой, печи это классно. Так вот, мое мнение, я очень долго занимаюсь строительством как печей, так и каминов, заключается в том, что каждое оборудование имеет право на жизнь, но в том месте, где оно корректно. О чем я говорю? Итак, задав вопрос на тему, возможно ли отопить камином дом, я сразу отвечаю: да, возможно. Мало того, что возможно отопить не только дом, но и дачу, и любые помещения, лишь бы вы могли найти оборудование, именно отопительную топку, подходящего вам мощности. То есть, если у вас дом 300 квадратов, и вы найдете топку на 30 киловатт, то вы, скорее всего, отопите свой дом. Сейчас затрону еще такую тему. Все будет зависеть от утепления вашего дома. Естественно, если у вас дом не утеплен, холодный, если этот дом построен с нарушением, сквозняки везде, то, соответственно, оборудование надо выбирать с запасом. И когда вы возьмете там на 30 квадратных метров холодного, где одно стекло или битые окна, и поставите, допустим, 3-киловаттную топку, и она не будет греть, то кричать о том, что это оборудование не работает и ничего не греет, не нужно. Во-первых, есть правило, и оно золотое. У вас есть теплопотери помещения, и оборудование должно перекрыть эти теплопотери. А лучше еще иметь и запас. И вопросы, которые возникают у людей, скорее по незнанию возникают, чем по мнению и отзывам каких-то специалистов. Вот я слышал такое утверждение, это где-то на моем ролике было одним из мастеров прокомментировано выражение о том, что фигня этот камин отопительный, лучше поставить печь. Уважаемый подписчик, конечно, фигня, если дело касается возможности отопить 1, 2 или 3 небольших комнат. А если мы говорим о возможности отопить 120, 160, 200 или 240 квадратных метров площади, скажите, пожалуйста, сколько печей нужно, чтобы такую площадь отопить? Печей нужно 2, а то и 3. Ого, а если еще туда посчитать, каждая печь должна топиться, забрасывать, давайте возьмем минимум 2 топки в сутки. Ого, это уже 4 топки. 4 раза надо забросить в топку дрова. Блин, а если 3 печи, то это уже 6 топок. А где ж эта экономия, о которой говорят, камин постоянно горит, пока тепло идет? Уважаемый, если вы в камин забросите 6 топок дров, и он имеет, еще топка имеет режим длительного горения, то он отопит площадь и 200, и 250, и 300 квадратных метров непрерывного горения при такой загрузке и при таком количестве дров. Но вы закидываете только в одно оборудование дрова, а не все 3 или 2 там печи, которые установлены у вас в доме. То давайте уж будем честными, полностью честными. Так вот, хочу вам сказать, что когда устанавливается камин для воздушного отопления, здесь же идет вопрос не о
скажем так, суперэффективности и КПД этого отопления. Хотя и оно присутствует. И не суперэффективность, но довольно высокая КПД. Возможно, оно даже сравнимо с КПД твердотопливных простых котлов, которые в большинстве случаев установлены в обычных домах людей на сегодняшний день. Это фактически то же самое, там 70 до 80% выдает КПД именно топки современные. Вот теперь возвращаюсь на эту тему. То есть камин отапливает одной загрузкой в одном месте большую площадь обогрева. А печь может отопить долгое время, но небольшую площадь обогрева. И чем больше дом, тем больше количество печей. И это надо всегда помнить, когда начинаешь сравнивать камин с печью. И говорить о том, что печь лучше, а камин хуже. Печь лучше однозначно, если нужно нагреть небольшой домик. И чем лучше? Тем, что печь рассчитана на длительное пребывание людей в помещении. То есть ты затопил печь, 3 дня ее топишь, дом нагревается, и только тогда начинается комфортная температура, комфортное проживание, да, там в этом доме. Камин же тепло дает в течение первых получаса топки. Воздух нагретый уже начинает выходить из каналов через полчаса после начала топки. И, соответственно, комфортная температура для нахождения в помещении уже появляется в доме в течение часа, ну максимум 2. Да, я не спорю, физику не обманешь. То, что стены останутся холодные, то, что на подоконнике может даже быть изморозь, но в помещении будет стабильно твоих плюс 15, плюс 17, 20, и пока топится, пока будет температура нарастать. И еще такой вариант, то, что камин нагревает очень быстро. Это благодаря тому, что в процессе нагревания нету посредника, батарей, магистралей, которые забирают температуру при подаче там воды, там подобное. Здесь быстрый обмен. Воздух нагревает воздух. Моментально. Недостатки систем отопления камином и печью. Естественно, есть недостатки. И недостатки есть как в отоплении камином, так и отоплению печью. Первое. Давайте рассмотрим недостатки камина. Самый большой недостаток отопления камином – это пересушивание воздуха. При большой мощности топки воздух становится абсолютно сухой. И когда он смешивается с более влажным воздухом помещения, влажность стабилизируется на определенном, но довольно низком уровне. Поэтому современные системы воздушного отопления комплектуются дополнительно с системой насыщения влажностью воздуха. Или же банальной установкой в доме увлажнителей воздуха. Это то, что касается недостатков системы воздушного отопления. Кто-то сейчас мне возразит, а как же пыль, там, перегоняемая через систему воздушного отопления, через камин и тому подобное. Да, господа, есть и такое. Пыль, которая находится в доме, она никуда не девается. И если ее много, она крутится в этом доме. Но система воздушного отопления имеет возможность минимизировать данные негативные последствия за счет установки фильтров. Эти фильтра могут устанавливаться непосредственно перед решеткой.
при выходе из комнаты, они могут устанавливаться на начале, на выходе из конвекционной рубашки. Мало того, что система фильтрации допускает механическую очистку этих фильтров, то есть они промываются, это довольно легко, их не надо, это не надо покупать каждый раз, то есть они раз установились и все, и ними пользуешься. Вот. Ну и самое главное, которое в моем случае считаю основным, это возможность уборки как самих воздуховодов, так и в доме. То есть регулярная уборка в доме, она не позволяет пыли перегонять из комнаты в комнату эту пыль. Еще такой нюанс. Система воздушного отопления, она работает каким образом? Она, если пыль попала в воздуховоды, она ее просто выплюнет. А относительно сильным потоком воздушных масс она просто ее выкинет в помещение. И все. Я предпочитаю установку металлических воздуховодов, нержавеющих, оцинкованных, в зависимости от самой системы воздушного отопления. Потому что ее можно банально попылесосить. Ну, в эту трубу можно через воздуховод вставить шлангу и пропылесосить, и не будет внутри ничего. Это для особо рьяных людей, которые считают, что там что-то может быть внутри, там нету. Поэтому, господа, все в меру. Есть такие нюансы негативные, но с ними можно бороться. И плюсы от использования воздушного отопления, быстрого нагрева дома, превышают все негативные последствия. Так, и теперь негативные недостатки с печи. В общем, самым основным и главным недостатком печи является невозможность отопить больших помещений за счет одного оборудования. Ну, кроме как установки в печь еще теплообменника водяного и разводки труб. Это уже совсем другой вид отопления, который связан уже тоже со своими недостатками. Это размерзание системы, если это дача, и люди приезжают туда редко, и там не залит антифриз, и система размерзается. Это раз. Залито масло, которое тоже там в систему, которое тоже там течет, и воняет, и что только там нет. И третье, это залит антифриз, который очень текучий, и чтобы добиться герметизации данной системы, нужно там много усилий. А если дом периодического пребывания там, то есть вы туда наезжаете через месяц, то там вообще невозможно уследить, когда этот антифриз выльется в ваш дом. Вы приедете, а у вас лужи с антифриза. Почему? Потому что перепад температур помещений и, соответственно, уплотнители деформировались и начали гнать антифриз. Он очень текучий, он найдет свою лазейку и вытечет. Вот вам недостаток системы с водяной, паровой системой отопления в доме периодического проживания. Это дачи, это фазенды, это там, куда вы в основное время не проживаете, а наезжаете. Такие серьезные системы устанавливать нужно только если за ними кто-то присматривает. Нет, воздушка в самое то. Теперь обычная воздушная печь. Во-первых, давайте вернемся к конструкции печи из кирпича. Я вам скажу так, что хорошо, когда вы печь установили и вам специалист ее сделал, она поштукатурена, облицована плиточкой там или чем-то еще таким материалом крепким, цельным чехлом поверху. Такая печь, она уже сама по себе качественная с точки зрения того, что у нее есть наружный цельный кожух. На кирпичных печах чаще всего выскакивают трещины.
эти трещины выскакивают на разгрузочной дверке. Притом срок эксплуатации этой печки может быть 3 дня, месяц, год, 5, 10, 20. То есть рано или поздно эта трещина появится. То есть там неплотности в 90% старых печей, неплотности на кольцах, там неплотности на дверках, там неплотности. Ну, в общем, я к чему хочу сказать, что и действительно хорошие качественные печи — это новые печи. А если они простояли какое-то время, там куча недостатков, которые отравляют жизнь людей, которые ними пользуются. Отравляют? Да, я скажу почему. Потому что при загрузке, когда еще не активируется тяга в дымоходе, через неплотности, через щели в кольцах, через щели в дверях, через все возможные трещины в помещение валит угарный газ. И он травит людей. Да, так оно. Концентрация, возможно, небольшая, но она действительно, эта печь опасна для здоровья людей. И в то же время, если избыточная тяга в печи, если там качественный большой дымоход, то получается таким образом, что экономность этой печи никакой. То есть получается, печь не дымит, через неплотности гонит воздух на горение, дрова горят ярким пламенем, плита аж синяя, выгорает за 5 минут дрова, и все. В общем, господа, надо следить за печью, ее состоянием, за целостностью, чтобы не было трещин, чтобы не было подсосов воздуха, и тогда она может вас порадовать качественным отоплением, долгим временем остывания, и, ну, опять же, все возвращается к небольшой площади отопления. Печь отопит небольшую площадь. В общем, на этом я, наверное, остановлюсь и подведу итог. Камином можно отопить и нужно топить. Если у вас камин занимает центральное место в доме, и вы не хотите использовать другое какое-то оборудование, вы спокойно можете установить камин и ним пользоваться, отапливаться. Но это при условии хороших окон, хорошего утепления перекрытия, нормального утепления пола, и вы получите довольно экономную систему отопления на базе камина. До новых встреч!